Здорово, пацаны. В общем, короче, встретился с такой, не знаю, не проблема, но, короче, не нравится мне, как работает моторная цепь. В общем, знаю, видео может прикреплю, короче, как не вставлю, пробую видео. Короче, она как-то странно работает, и, как мне кажется, это, возможно, недостаток масла. Сейчас будем откручивать. Для новичков покажу, что делать. В общем, берем ключ на 17. Я уже все сделал, конечно, почти уже. В общем, откручиваем. Вот тут вот болтик. На 17. Его надо открутить, короче. И все. Будем проверять масло. Сейчас будем узнавать, что. И, в общем, пацаны, смотрите, такой переход тупой, но, в общем, что требовалось заказать, масло есть. То есть, вот, не знаю, может пригодится еще, масло хорошее. В общем, не знаю, можете помочь. Напишите, в чем может быть проблема. Потому что, или она так и должна быть. Цепочка абсолютно новая. Вообще. Картина сцепления тоже поменяна. Не поменяна вот та звездочка. Я не знаю, может быть в ней проблема, но думаю, вряд ли. То есть, или она так и должна быть. Вот сейчас я вам покажу. Она примерно работает. Так, все, я завинтил. Вот так вот. Что она так шумит? Если заметно, там можно, не знаю, лучше в наушниках послушать это все. И, там реально заметно, что она на камеру это так не передается. На самом деле. Ну, короче, да. Что-то с ней или не то, или так вдруг. Ну, как-то этого не замечал. Может, это и было. В общем, у меня такая проблема. Ладно, давайте всем, короче, пока. Буду думать, что делать. Всем удачи и пока.